Была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. Нужно поскорее найти выход. Твою же... Ты что там шумишь? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. А? Кто включил свет в ванной? Твою же... Ты что там шумишь? Толпаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Думай быстрее.